Сегодня к нам в Капотню 32 обратился клиент с такой проблемой, как посторонний звук в моторе. После замены ГБЦ увеличился звон, то есть более звенящий стал работать. Здесь стоит мотор D4 EB, 2.2 дизель, старый ременный. Как бы такой он не особо капризный, но есть свои нюансы. Здесь ГБЦ, распред новый, ГБЦ новый стоит. И поставили гидрокомпенсаторы новые, но они, видите, прожимаются, только мотор работал, вот, как бы они должны быть накачанные, они все вон болтаются, вот, рокер болтается возле них. И от этого производит звон. Здесь будет замена гидрокомпенсаторов на новый. Ну, видно, запчасти какие-то там клиент, может, сам привозил. Наше предположение, что здесь некачественные запчасти, ну, гидрокомпенсаторы в частности. Вот, будем менять. Должно все заработать.